Федор Иванович, Федор Иванович, чучер, весенние глаза. Я люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвяся и играя, прохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик прыснул, пыль летит. Повысы первые дождевые, и солнце нити золотит. Скоры бежит поток проводный, в лесу не мокнет птичий гам. Гам лесной и шум наклонный, все вторит весело громам. Конец.